сегодня мы впервые проводим видеопрезентации региональных инновационных площадок Республики Коми. Действительно, нам важно, чтобы вы продемонстрировали свои результаты на уровне Республики Коми, чтобы наконец-то мы осознали, что в Республике Коми сформировано инновационно-профессиональное сообщество. Сегодня нас ждет очень интересный, насыщенный день. На связи будут все республиканские инновационные площадки, все материалы, которые сегодня будут представлены, будут опубликованы на портале «Открытое образование Республики Коми» и, конечно, на сайте Коми-Республиканского института развития образования. Я знаю, что многие из вас уже готовят официальные отчеты о проделанной работе, включаются в различные мероприятия на уровне республики, чтобы показать и доказать, что мы инновационная республика, которая демонстрирует лучшие практики в каждом муниципальном образовании на уровне республики, и мы готовы демонстрировать наши практики на уровне Российской Федерации. Мы вас приветствуем, и я передаю слово Светлане Васильевне Смирновой, потому что у нас есть для вас очень интересная профессиональная информация. Да, спасибо, Галина Владимировна. Добрый день, уважаемые участники наших видеопрезентаций. И прежде чем мы начнем, строго по графику, который мы с вами обсуждали, я хочу сказать, что вам были направлены вчера всем письма о нашем впервые проходящем в Республике Коми международном методическом семинаре, который состоится с 7 по 9 июня. Большая просьба обеспечить участие ваших руководителей инновационных площадок или ваших коллег, да, тех, кто сможет принять участие, учителей предметников, молодых педагогов, тех, на чьих плечах сегодня у нас растут инновации в нашей республике. Просим обеспечить участие в этом методическом семинаре, потому что очень интересная и насыщенная у нас будет программа. Большой резонанс общественный она вызывает уже, потому что будут представители Америки, будут представители Москвы, будет много интересного опыта, мастер-классов, обсуждений, мнений, идей. Обязательно присоединяйтесь. Ну и второй момент, да, который тоже вначале необходимо нам сказать, что мы начинаем сбор отчетов за первое полугодие. Отчеты должны быть предоставлены до 15 июня о том, что вами было сделано. Да? Ну и можно, конечно, там указать ваши самые ближайшие планы. Но, пожалуйста, уважаемые коллеги, просим с пониманием отнестись. Мы знаем, что сейчас у вас горячая пора, но, тем не менее, мы должны отчитаться о проделанной работе. Спасибо, Светлана Васильевна. Я еще раз хочу вас пригласить на международный методический семинар, который будет носить наименование «Эффективная школа и эффективный педагог». И вам, конечно, необходимо в нем участвовать, чтобы насытиться международными российскими практиками для того, чтобы в дальнейшем реализовывать программы развития наших образовательных организаций. Коллеги, я желаю нам с вами профессиональных успехов, и мы начинаем. Первая видеопрезентация. Средняя общеобразовательная школа номер 31, город Сыктывкар. Это опорно-методическая площадка духовно-нравственного развития школьников во внеурочной и внеклассной деятельности в условиях ведения в ГОС основного общего образования. Коллеги, мы подключаем видеозапись нашей площадки. Духовно-нравственное развитие школьников во внеурочной внеклассной деятельности в условиях введения в ГОС. Цель программы – формирование условий и ресурсов для сопровождения деятельности классного руководителя по духовно-нравственному воспитанию в рамках образовательной области духовно-нравственная культура народов России на основе УМК Студеникина «Основы светской этики» 5 класс. Учащиеся не только занимаются по учебникам, а также принимают активное участие в муниципальных мероприятиях.
больше всего мне понравилась тема порядочность. Потому что порядочность – это главная черта человека. В порядочности содержится также честность, надежность и соблюдение норм морали. Эта тема меня научила тому, что надо быть ответственным и надежным человеком, чтобы люди могли на тебя положиться. Мне понравилась в этом учебнике тема третья совесть. Совесть связана со способностью человека контролировать свои действия. Таким образом, совесть – это ответственность за свои дела. Совесть есть у каждого человека. Больше всего в этом учебнике мне понравилась тема речевой этикет за его доступность. Под речевым этикетом подразумевается средство речи. Речевой этикет нужен, чтобы правильно и красиво говорить. И если бы не речевой этикет, то все бы люди в этом мире общались плохими, не литературными словами. Способность человека действовать решительно, продуманно и смело, в сложной или опасной обстановке. Контролировать свои действия, преодолевать чувство страха или неуверенности. В жизни нужно вспоминать о 5 добродетелях и вечных ценностях. Как, например, честность, достоинство, благородство, дружба, доброта. Космонавт Александр Архипович Леонов, дважды Герой Советского Союза. Первый человек, вышедший в открытый космос, если написал такую глазу: «Судьба – это я». С тех пор лист этой надписью висит над его рабочим столом. Этот мужественный человек взял на себя ответственность за свою судьбу и судьбу своих близких. Больше всего мне понравилась тема равнодушия и жестокости. Я понял, что равнодушие – это состояние человека, в котором он не проявляет ни малейшего интереса к чему-либо. Это холодность и безразличие. Жестокость – это насилие одного человека к другому. Из этой темы я понимаю, что я не хочу быть ни жестоким, ни равнодушным. Доверие и доверчивость. Она мне понравилась из-за того, что тема была очень простая, и я сразу понял ее содержание. Еще потому что каждый человек должен доверять друг другу. Ведь если друг будет не доверять другому, то он не поможет своему другу в трудной ситуации. Учителями нашей школы проводятся открытые этические беседы. Учитель Плетенева Инна Владимировна обобщает опыт работы на региональном и межрегиональном уровне. Спасибо, коллеги. Следующая опорно-методическая площадка. Центр развития ребенка, детский сад номер 112 города Сыктывкара. Коллеги, мы вас подключаем к видеотрансляции. Коллеги, здравствуйте, добрый день. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, передаем вам слово. Да, здравствуйте. Вашему вниманию представляется отчет по промежуточным результатам Республиканской опорно-методической площадки «Духовно-нравственное воспитание». Духовно-нравственное развитие детей дошкольного возраста посредством ознакомления с православной культурой на основе содержания программы социокультурной истории КНИКа. Деятельность площадки мы уже начали с 2015 года, поэтому этот у нас уже год идет завершающий, и коротко расскажу о том, каких результатов нам удалось добиться. 2015 год на организационном этапе прошло обучение педагогов. Было важно, чтобы каждый педагог осмыслил, понял и применял данную программу. Поэтому педагоги вспомнили с опытом работы в Вологде, Калуге, нашей республике Коми в рамках выездных семинаров, курсов, конференций. Проводили встречи с священнослужителями. Организована деятельность методического совета и творческих групп.
Также на организационном этапе проведено анкетирование родителей, организована информационно-разъяснительная работа, пропаганда о идеях возрождения национальных традиций, ценностей духовного развития, православной отечественной культуры. Безусловно, важно было создать соответствующую развивающую среду. Именно поэтому каждая группа была оснащена учебно-методическим комплектом в программе социокультурные истоки, был закрыт дидактический игровой материал, литература, обустроена православная комната и изба. В ходе основного этапа педагоги опробировали программу социокультурные истоки в образовательной деятельности с детьми, практически отхватывали формы, это активные занятия, ресурсный круг с детьми и родителями, анализировали содержание программы, соотносились с нашей образовательной программой. Очень много времени было потрачено на поиск активных форм взаимодействия с родителями на данном этапе. Результатом стало накопление практического материала, обобщение методического материала, разработка цикла годовых праздников на основе православного календаря. И в ходе ценностно-концепционного этапа, который заключается в переосмыслении и адаптации содержания образовательных программ, социокультурные истоки нашего учреждения, традициям и возможностям, и в том числе к условиям региона, который продолжается по настоящее время. И вот главный положительный результат деятельности педагогов, хотелось бы отметить, что они сумели найти ту взаимосвязь социокультурных категорий, которые заложены в программе «Социокультурные истоки», и показать развитие каждой категории от младшей группы до подготовительной, и определить основную идею и подобрать к нему содержание. Так, образ, например, категория образ младшей группы, если это образ матери, то в средней группе это уже образ Богородицы, в старшей образ веры, надежды, любви, и подготовительный это светлый образ. И вот в рамках работы каждой категории педагоги разработали вот такие проекты, которые представляют собой практически накопленный материал со всеми сценариями, конспектами, программами, итоговыми занятиями. И еще незаменимым инструментом по работе на данной категории стали разработаны рабочие программы, рабочие тетради для детей, выполнение задания которых, они осмысливают, размышляют, обобщают тот опыт и полученный в ходе освоения данной категории. Ежегодно, традиционно в течение уже 3 лет мы проводим, как итог подведения итогов года, фестивали детского совместного родительского творчества. Это фестивали «Душа пока собирает свет, хоровую дружбу под покровом Богородицы». В целом нам удалось добиться таких результатов, что на сегодняшний день 100% педагогов обучены и готовы реализовывать программу «Культурные истоки». Мы смогли вовлечь до 100% родителей посредством организации таких уже традиционных мероприятий, фестивали, акции, белый цветок, подарок Пасхи, флешмобы, годы любви, верности, Дни Победы, чествование ветеранов в Тиховском доме-интернате, расширить спектр образовательных услуг, таких кружков, это незабудка, речечка, сказка, истоковедение, для повышения эффективности работы по духовно-нравственному воспитанию, налаживать социальное партнерство с другими учреждениями и организациями. Это епархия Сыктывкара, Центральный церковный округ города Сыктывкара, храм Покрова Святой Богородицы, это наши образовательные учреждения, театры, музеи. И ежегодно мы делимся своим накопленным опытом в рамках республиканских семинаров и курсов повышения квалификации по духовно-нравственным фестивалям. Так вот за 2017-2018 год 2 проведено таких семинаров, региональных коммуникационных конференций, семинаров, педагогических чтений. Ежегодно мы принимаем участие в региональных рождественских чтениях, владимирских чтениях. И также мы традиционно по итогам учебного года проводим фестиваль педагогического мастерства на уровне дошкольного учреждения с приглашением педагогического сообщества города и управленческих структур. И опыт работы мы предоставляем также транслируем в периодических изданиях, как на муниципальном уровне, так и на республиканском и на всероссийском уровне. И хочется отметить, что мы принимаем участие в конкурсах разного уровня, и в 2016 году наше учреждение стало победителем всероссийского конкурса образовательных проектов духовно-нравственного воспитания детей и молодежи «Гражданин и патриот России» 2016 года. И вот в целом хочется сказать, что сегодняшний день мы готовы реализовывать эту программу, мы достигли уже положительных результатов и созданных все условия как для организационно-методического сопровождения, так и для организации образовательной деятельности.
сложилась система работы в данном направлении, которая позволяет каждому ребенку освоить ценности культуры, ценности внутреннего мира, нравственных и ценности деятельности человека и социокультурных ценностей. Спасибо за внимание. Спасибо, коллеги, за очень системный материал, который вы представляете. Мы ждем вашего официального отчета и очень надеемся, что будем с вами встречаться на других методических, научных семинарах и конференциях. Ждем вас 7-9 июня в нашем институте. Спасибо, коллеги, за такую системную работу. Успехов! Спасибо, до свидания. Спасибо. Уважаемые коллеги, мы подключаем Вильгерскую среднюю общеобразовательную школу номер 1. На базе данной организации у нас работает опорно-методическая площадка, типовые задачи как средство формирования и оценки универсальных учебных действий учащихся начальных классов. Коллеги, мы подключаем вас. Коллеги, мы ждем подключения Вильгерской средней общеобразовательной школы. Так, ну, может быть, какие-то технические у нас есть заминки. Пожалуйста, Вильгард, напишите нам в чате, когда вы будете готовы подключиться. А сейчас тогда... Тогда мы передаем видеозапись детского сада общеразвивающего вида село Пашга. Это наша опорно-методическая площадка, этнокультурное образование детей дошкольного возраста средствами музыкальной театрализованной деятельности на коми-языке. Коллеги, мы подключаем нашу площадку. Вас приветствует муниципальное бюджетное дошкольное образовательное учреждение детский сад общеразвивающего вида села Пашга. Заведует детским садом Селянкина Татьяна Александровна. Под ее руководством создаются благоприятные условия для всестороннего развития дошкольников. Основным направлением деятельности детского сада является работа по реализации этнокультурного образования. С 2015 года наш детский сад является республиканской опорно-методической площадкой в направлении этнокультурного образования детей дошкольного возраста, содержание музыкальной театрализованной деятельности на коми-языке. Реализуя данное направление, наш детский сад поставил перед собой следующую цель – создание воспитательно-образовательной среды в вопросах этнокультурного образования, способствующей развитию детей дошкольного возраста посредством музыкально-театрализованной деятельности на коми-языке в условиях двуязычной среды. Для реализации деятельности опорно-методической площадки ставились следующие задачи. Разработать программно-методические материалы, сценарии музыкально-театрализованной деятельности с детьми на коми-языке в условиях двуязычной среды. Формировать положительную мотивацию родителей, педагогов детского сада и дошкольных образовательных организаций Сахтардинского района, музыкально-театрализованной деятельности с детьми на коми-языке в условиях двуязычной среды. Распространить инновационный опыт по организации совместной музыкально-театрализованной деятельности родителей с детьми на коми-языке в условиях двуязычной среды. Для выполнения поставленных задач наш детский сад участвует в различных мероприятиях как районного, так и республиканского уровня. В 2013-2014 учебном году детский сад участвовал в республиканском детско-семейном проекте «Игры педагогика Джолик». В ходе данного проекта нами были поставлены театрализованные постановки, такие как «Кövdü», «Машук Даош», «Выр Самой», автором которых была творческая группа педагогов детского сада.
Особенность данного проекта в том, что в него были привлечены родители воспитанников детского сада. Все театрализованные постановки опубликованы в методической разработке «Мойткут», выпущенной лабораторией национальных проблем по дошкольному образованию. С 2015 года педагоги нашего детского сада не раз представляли свой опыт на различных уровнях по данному направлению. В селе Ижма, в селе Кураково, в городе Кудымкар Пермского края, в селе Лозы и, конечно же, на базе нашего детского сада. Кроме того, педагогами ДАУ разработана серия интерактивных игр по приобщению к коми-культуре и быту коми-народа и обучению коми-языку, которые вошли в диск «Детям Республики Коми», выпущенной лабораторией национальных проблем дошкольного образования в 2016 году. Педагоги и воспитанники детского сада являются активными участниками различных конкурсов на коми-языке. Так, в мае 2016 года призеры конкурса кроссвордов на коми-языке в номинациях «Борьба и музыкальные инструменты». Воспитатели нашего ДАУ второй год подряд становятся лауреатами республиканского конкурса «Коми-веловещ». В апреле 2016 года на районном конкурсе «Коми-песни Фуксовна выбачилась» воспитанники нашего детского сада заняли первое место. Неоднократно детский сад снимался в детской телепередаче «Чоу Джой», участвовал в различных акциях, организованных лабораторией национальных проблем дошкольного образования на различную тематику, такие как «Околича Кожевьяс», «Юргу Гаш», «Мена мамы Мича дома». Немаловажную роль в обучении коми-языку и приобщению к коми-культуре играет среда, которая окружает наших детей. Для этого в каждой группе детского сада имеется центр цветокультурным компонентом. Также в фойе детского сада имеется коми-уголок, в котором педагоги знакомят детей с предметами быта коми-народа. Мы очень надеемся, что проводимая нами работа поможет нашим детям привить любовь к родному языку, уважение за свою нацию, культуру, традиции, гордиться своим народом и его достижением. Спасибо. Мы подключаем среднюю общеобразовательную школу номер 2, город Усинск. Это наша опорно-методическая площадка, создание условий для перехода на реализацию в ГОС среднего общего образования. Усинск, пожалуйста, подключайтесь. Так, ну, если, опять же, какие-то причины, да, пожалуйста, сообщите в чате, как только удастся выйти на связь. Мы вас будем ждать. Тогда следующий. Коллеги, тогда постараемся сейчас все-таки увидеть Воркутинский политехнический техникум. Рады вас приветствовать. Надеемся, что вы готовы к нам подключиться. Это наша опорно-методическая площадка, республиканская инновационная площадка развития образовательной робототехники. Коллеги, мы рады вас приветствовать. Здравствуйте. Добрый день. Мы передаем вам слово. Спасибо. Доброе утро, коллеги. Я представляю опорно-методическую площадку образовательной робототехники на базе Воркутинского политехнического техникума. Площадка открыта с 1 февраля 2016 года. Основная идея ее создания заключалась в необходимости развития образовательной робототехники в системе среднего профессионального образования. В частности, на тот период в городе Воркута возможность заниматься робототехникой была в основном только у школьников. В подавляющем большинстве это конструкторы фирм «Лего».
Абитуриенты, поступавшие в технику, в колледжи города, прерывали обучение робототехники, начатое в школе. А между тем, изучение конструирования робототехники, программирования и схемотехники, развитие технического творческого мышления у будущих специалистов среднего звена имеет особое значение. А по некоторым специальностям в сфере IT, безусловно, должна входить в учебные планы. Кроме того, необходимо творческой молодежи возможность изучить различные наборы робототехники, конструировать и программировать механизмы на основе элементной базы электроники без использования готовых конструкторов. Обозначенная проблема легла в основу формулирования целей и задач площадки, основных мероприятий реализации проекта. На сегодняшний день нами пройденный подготовительный этап создания планирования площадки. Впереди основной этап подготовки. На базе техникум планируют техники несколькими видами робототехники. 3D-принтером, паяльной станции. В кабинете идет работа по следующим направлениям. Кружок робототехники для студентов техникума. Обучение конструированию техники воспитанника социального проекта «Облако» в рамках благотворительного проекта «Дорога к дому», направленного на социальную помощь детям-подросткам, находящихся в трудной жизненной ситуации местно в Северсталь. Обучение конструированию робототехники обучающихся школ города, примерно 10 школ, в рамках образовательной программы профессионального обучения «Мастер по обработке цифровой информации». В данном случае есть примеры, которые изучают робототехнику и в нашем техникуме параллельно, или изучают ее у нас, не имея такой возможности в школе. Изучение 3D-моделирования переключает в рамках инженерная графика специальности компьютерной. Моделируемые студентами объекты частично продаются на различных мероприятиях, что дает возможность купить расходные материалы для принципа и некоторых его запасных частей. С целью тиражирования накопленного опыта был создан канал YouTube и официальный портал площадки, где публикуются документы и отчеты по работе площадки, рабочие программы, методические разработки, систематизированные видеоматериалы и собственные видеообзоры, виртуальные экскурсии по площадке и материалы. На базе площадки проходили как внутренние соревнования по вышеупомянутым программам и контингентам участников, так и готовили внешнего участия в таких мероприятиях, как турнир по робототехнике «Фабрика», участие в аттестации судей сезона 2018 года, занято призовой молодежной американской научной конференции проектом «Умный дом». Кроме этого, в конце 2015 года нами выигран грант, покрывающий стоимость обучения в магистратуре в Российской академии народного хозяйства и государственной службы президенте Российской Федерации. В рамках обучения в Академии программа «Площадки» была представлена в финале первого межрегионального фестиваля конкурса творческих инициатив «Новые перспективные». Проект получил рекомендацию к реализации, возможность стажировки в Московском центре культуры и искусства «Авангард». В данный момент для реализации основного этапа программы площадки необходимо дополнительное финансирование, нужны новые наборы, оборудование, технологии. С этой целью мы подали еще 2 грантовые заявки на общую сумму в разделе «Робототехника» более 2 миллионов рублей. На сегодняшний день в учреждениях доброты и технического профиля заявленная в программе проблема в целом решается. Школьники продолжают свое конструктивное развитие, повышают творческий профессиональный потенциал. Но для качественного уровня развития на перспективу необходимо совсем другое финансирование программы. Поэтому мы ждем результат грантовых конкурсов, готовимся к новым, будем оснащаться и продолжать. Спасибо за внимание. Спасибо, коллеги. Мы понимаем, что вы уже смотрите в будущее, вы работаете на перспективу, это очень важно. Спасибо, уважаемые коллеги. И мы подключаем Республиканский ресурсный центр физико-математический лицей-интернат, город Сыктывкар. Коллеги. Ресурсный центр носит наименование «Система интеллектуальных игр и состязаний» как средство развития детской одаренности.
торжественно приветствуем вас и передаем вам слово. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады представить сегодня вашему вниманию работу, которую проводит физико-математический лицей-интернат как ресурс Центра Республики Коми. Спасибо. Коллеги, еще раз начну. Физико-математический лицей-интернат открыт в 1996 году указом главы Республики Коми. Лицей-интернат организован с целью создания оптимальных условий всестороннего развития наиболее способных в области физико-математических и естественно-научных дисциплин учащихся школ Республики Коми и их подготовки и продолжения обучения в учреждениях высшего профессионального образования. Учредителем лицея является правительство Республики Коми, и полномочия учредителя выполняет Министерство образования, науки и молодежной политики Республики Коми. Лицей-интернат с 2010 года является автономным образовательным учреждением. На основе устава лицей-интернат реализует образовательные программы основного общего и среднего общего образования, обеспечивая углубленную дополнительную подготовку на уровне основного общего образования по математике, а на уровне среднего общего образования по математике и физике, а также по химии и биологии. Ежегодно в лицее-интернате обучаются 250 учащихся из всех муниципальных образований Республики Коми. Учащиеся лицей-интернат характеризуются особыми образовательными потребностями и возможностями, высокой познавательной активностью и высокой мотивацией к образовательной деятельности. В лицее-интернате 11 классов. На уровне основного общего образования 5 классов, на уровне среднего общего образования 6 классов. Из 11 классов 2 класса естественно-научного профиля и 9 физико-математического. Средняя наполняемость классов в лицею-интернату 2,5 человека. С целью создания условий для разностороннего развития личности и возможности удовлетворения потребностей учащихся, в учебный план учреждения включены дополнительные общеразвивающие программы, позволяющие получить дополнительную подготовку учебным предметам за счет расширения и углубления содержания базового уровня программ, получить навыки проектной и исследовательской деятельности, развить индивидуальные и творческие способности учащихся, а также способствующие удовлетворению познавательных интересов учащихся в различных областях знаний. Высокие результаты обучения подтверждаются данными всероссийских правительственных работ, государственной итоговой аттестации. Средний балл на едином государственном экзамене по различным предметам значительно выше среднего балла в Республике Коми и России. Ежегодно учащиеся лицея получают 100 баллов на ЕГЭ. В 2014 году 6 человек, в 2015 5, в 2016 6, в 2017 году 3 человека. Качество образования обучающих позволяет лицею-интернату стабильно быть в числе лидеров среди образовательных организаций республики по результатам региональных этапов Всероссийской олимпиады школьников по общеобразовательным предметам. Ежегодно наши учащиеся становятся победителями и призерами заключительного этапа этой олимпиады. 2017 год знаменовался значимой победой по физике. Мы гордимся тем, что наш учащийся стал бронзовым медалистом ежегодного интеллектуального соревнования по физике среди школьников стран Азиатско-Тихоокеанского региона, а потом золотым медалистом на Международной олимпиаде по физике 2017 года, которая прошла в Индонезии с 16 по 24 июля. В октябре 2017 года на Международной олимпиаде по экспериментальной физике участники команды лицея-интерната получили 1 серебряную и 2 бронзовые медали. Все учащиеся лицея-интерната успешно поступают в вузы стран. Многие из них на льготных условиях по итогам участия в олимпиаде, включенных в перечень Министерства образования и науки Российской Федерации. Лицей-интернат имеет значительный и успешный опыт участия в различных конкурсах. Ежегодно входит в топ-500 лучших школ страны лидеров образования, топ-200 школ России, обеспечивающих высокие возможности развития талантов учащих, топ-100 школ России, обеспечивающих высокий уровень подготовки по профилям физико-математический, физико-химический, биолого-химический, топ-100 школ России, обеспечивающих высокий уровень подготовки в области математики. Лицей-интернат является региональным ресурсным центром в течение ряда лет. С 2017 года по теме
работа с одаренными детьми, а в 2015 году направление системы интеллектуальных игр и состязаний как средство развития детской одаренности. В настоящее время можно с уверенностью сказать, что в лицее-интернате созданы условия для развития движения одаренных детей через организацию интеллектуальных состязаний. Развита и структурированная система соревновательных мероприятий, информационно-коммуникационная среда, накоплен и обобщен большой практический материал. Через систему интеллектуальных состязаний проходят все учащиеся лицея-интерната. Педагогический коллектив организует и проводит мероприятия для школьников республики. Межрегиональный турнир учащихся лицеев и гимназий, интеллектуальный марафон, городской физико-математическую регату, городской физико-математический турнир для 7-8 классов города Сыктывкара и городскую лингвистическую регату для учащихся 7 классов образовательных организаций Сыктывкара. В лицее-интернате функционирует дистанционная школа для одаренных детей республики по физике и математике. Лицей-интернат является региональной площадкой Московской олимпиады школьников по физике, физико-математической олимпиады с тех МФТИ, Всесибирской олимпиады школьников по химии, Межрегиональной олимпиады «Юные таланты по химии», Всесибирской физико-технической контрольной работы «Выходить в шаг», Всероссийского географического диктанта, отборочных туров в образовательных центрах «Союз». Накопленный опыт применения в образовательной деятельности интеллектуальных состязаний был собран в методических сборниках, обобщен методической разработкой системы интеллектуальных состязаний в государственных общеобразовательных учреждениях Республики Коми, физико-математический лицей-интернат и представлен педагогической общественности на республиканском конкурсе «Инноватика в образовании» в 2017 году. При составлении основной образовательной программы основного общего образования в программу формирования универсальных учебных действий включен раздел «Интеллектуальное состязание». С 2015 года на основании соглашения с ПРО о сетевом взаимодействии лицей-интернат является стажировочной площадкой для учителей физики и математики. За период работы в статусе стажировочной площадки в лицее-интернат обучилось 28 учителей. С 2017 года лицей-интернат получил статус Республиканского центра по развитию физико-математического образования. В течение этого учебного года нами были реализованы 4 образовательные программы по олимпиадной физике и олимпиадной математике для учащихся школ республики и лицей-интерната. Помимо учителей лицея-интерната, занятия с одаренными детьми проводили преподаватели Сыктывкарского государственного университета, а также преподаватели образовательного центра «Сириус». Лицей-интернат является школой-партнером Национального исследовательского университета Высшей школы экономики. Сотрудничает с Республиканским институтом развития образования, Всероссийским образовательным центром «Сириус», Санкт-Петербургским государственным университетом и Сыктывкарским государственным университетом имени Екатерины Сорокина. Спасибо за внимание. Спасибо, коллеги, за подтверждение статуса Республиканского ресурсного центра. Благодарим вас за вклад в развитие системы образования Республики Коми. Удачи! Я очень надеюсь, что мы встретимся с вами на международном методическом семинаре, который будет проходить 7-9 июня. Ждем вас, коллеги. Спасибо за командную работу. Спасибо. Мы передаем слово Коми республиканскому лицею при Сыктывкарском государственном университете. Коллеги, мы ждем вашего подключения. Это наша республиканская площадка, а именно Республиканский ресурсный центр. Центр ведет проект «Тьюторная стажировочная площадка по подготовке педагога-тьютера». Так, ну, коллеги, если у нас есть какие-то заминки, вы, пожалуйста, пишите нам в чат. И пока лицей при СГУ готовится, и мы подключаем среднюю общеобразовательную школу номер 23, город Воркута. Это наша республиканская площадка, организация профильного обучения на основе индивидуальных учебных планов обучающихся. Пожалуйста, мы подключаем видеопрезентацию.
С 2013 года средняя общеобразовательная школа номер 23 является республиканским ресурсным центром профильного обучения на основе индивидуальных учебных планов обучающихся. Технология организации профильного обучения на уровне среднего общего образования педагогическим коллективом 23-й школы отрабатывается с 2004 года. С целью создания оптимальных условий для развития познавательных интересов учащихся в школе функционирует профильный физико-математический Воркута-Уголь-класс. Базой ресурсного центра являются кабинет химии с цифровой естественно-научной лабораторией «Архимед», электронными таблицами, современный кабинет физики, курсы по робототехнике, мобильные классы, система дистанционного обучения. Все учебные кабинеты оснащены автоматизированными рабочими местами учащихся и педагогов. Профессионально самоопределиться учащимся помогает открытый на базе школы профцентр «Ориентир». В школе работают педагоги с высоким профессиональным уровнем. Большинство имеют высшую и первую квалификационную категории. Обучение по индивидуальным учебным планам позволяет учащимся делать выбор между предметами, определять элективные курсы, решать, сколько времени и в каком порядке изучать предметы. Важной составляющей работы ресурсного центра является сетевое взаимодействие с социальными партнерами школы, Центром образования номер 1, акционерным обществом «Воркута-Уголь» как заказчиком и Московским государственным горным университетом как ресурсным центром. С 2004 года почти 250 учащихся профильных Воркута-Уголь классов окончили школу, 31 из них с золотой медалью, 111 стали студентами Московского государственного горного университета. Сегодня в школе создана модель, обеспечивающая удовлетворение индивидуальных образовательных потребностей и интересов учащихся. Работа ресурсного центра и индивидуальные учебные планы создают условия для увеличения возможностей выбора учащимся моделей своего дальнейшего образования. Спасибо. Очень системная, емкая презентация. И мы передаем слово лицею номер 1, город Воркута. Ресурсный центр. Формирование инновационной культуры ученика и учителя через внедрение интеллектуальных технологий. Современная цивилизация сформировала новый социум, насыщенный сложной техникой, интенсивными потоками информации, высоким уровнем межличностного взаимодействия, в котором постоянно возрастает доля интеллектуальной деятельности и инновационной культуры. Новое время заставляет учебные заведения искать пути преобразования к новым условиям. Наши лицеи традиционно отличали высокая мотивация учащихся и родителей на качество образования, умение педколлектива создать обогащенную образовательную среду, преподавать на высоком уровне сложности, индивидуализировать образовательный процесс. Работа с одаренными детьми, развитие их интеллектуальных способностей – одно из приоритетных направлений образовательной системы лицея. В этой системе хорошо налажен олимпиадный марафон лицеиста. Разнообразие олимпиад, различная степень сложности заданий позволяет каждому лицеисту выбрать маршрут его индивидуального роста. В лицее развита психология успеха, основанная на здоровой конкуренции. Большая часть лицеистов старается быть лучше, подниматься вверх по лестнице успеха. В лицее открыты клубы. Клуб – это объединение дополнительного образования учащихся лицея, созданное с целью поддержки детских талантов, творчества, мотивации учеников к изучению предметов для удовлетворения потребностей учащихся в содержательном досуге и их участия в самоуправлении и общественно полезной деятельности. В лицее функционируют 4 клуба: английского языка и лингвистики English Club, клуб книголюбов, спортивный клуб «Виктория», клуб гражданско-патриотического воспитания «Родина». У каждого свои цели и задачи, но продукт своей деятельности представляют в форме проектов. Указом президента от 29 октября 2015 года была создана общероссийская общественно-государственная детско-юношеская организация «Российское движение школьников». Лицей является пилотной площадкой в городе Воркуте. Принципы движения школьников мы реализуем через органы лицейского самоуправления. Совет лицея во главе с председателем популяризирует идеи и ценности российского движения школьников среди лицеистов. Наличие современного оборудования позволяет во внеурочной деятельности организовать работу лаборатории, как на новой деятельностной образовательной парадигмы. Они позволяют применять проектные, исследовательские технологии, как эффективное средство интеллектуального развития личности. Учащиеся проводят учебные исследования, пишут программы роботов. Работа с современными учениками ориентирует педагогов на моделирование инновационного поля, в котором ребенок может максимально самореализоваться. И учителю важно выстроить индивидуальную образовательную траекторию профессионального развития. Учителя лицея используют для этого самые разнообразные ресурсы.
Таким образом, интеллектуальная культура – это тот ресурс, который позволит учителю и ученику самореализоваться в разнообразных видах деятельности. Профессиональные стандарты второго поколения – это лишь траектория, похожая на большую магистраль с односторонним движением, где рядами идут автомобили. Кажется, все двигаются в одном направлении, но у каждого свой маршрут. В 2016 году в работе нашего ресурсного центра появилась новая траектория работы для поддержки одаренных детей. Это функционирование профильного осеннего лагеря для подготовки детей к участию в Всероссийской олимпиаде школьников. В течение 5 дней мы принимаем в своих стенах более 193 человек, детей из 9 образовательных учреждений города. Занятия проводятся педагогами нашего образовательного учреждения. Досуговая деятельность детей также реализуется силами педагогов-организаторов, воспитателей нашего образовательного учреждения. Использовали и в траектории нашей деятельности появилась новая такая вещь, как онлайн-трансляция. В этом году, проводя неделю английского языка ВКонтакте, в социальной сети, в группе РДШ «Лицей-1», мы проводили живое голосование за участников своего Евровидения. Было приятно отметить, что более 500 человек приняло в этом участие, как дети, так родители и выпускники лицея. Наметилась в этом году и новая траектория нашего движения в форме организации детей. Это разработанный проект, который называется «Скажи книге да». Он из себя представляет марафон образовательных мероприятий, в которые включены не только образовательные учреждения нашего города, но и библиотеки нашего города. Цель этого проекта – поддержать детское и юношеское чтение. Таким образом, работа ресурсного центра, как нам кажется, позволяет решать те задачи, которые были выявлены и на которые обращают свое внимание участники республиканского форума в сентябре 2017 года, который проходил в городе Сыктывкаре. Надеемся, мы это будем прекрасно решать и в дальнейшем. Спасибо, коллеги, за столь содержательную, профессиональную, интересную презентацию ресурсного центра. Коллеги, мы передаем слово Объячевской средней общеобразовательной школе. Коллеги, мы вас подключаем. Это наш ресурсный центр, сетевая инфраструктура. Директор муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения средней общеобразовательной школы Объячевской. Наша школа является региональным ресурсным центром школы социокультурный центр. Школа находится в селе Объячево, Белорусского района Республики Коми. Территория села является культурно-образовательным пространством развития школьников. Система внешних связей образовательной организации очень разнообразная. Имеет партнерские отношения более чем с 30 учреждениями и организациями села, района и республики. Цель развития школы как социокультурного центра обеспечить наиболее благоприятные условия для развития, высокий уровень самоопределения, социальной и профессиональной ориентации и адаптации школьников. Взаимодействие с социальными партнерами школы состоит из нескольких аспектов и включает работу с муниципальными структурами, органами местного самоуправления, взаимодействие с органами здравоохранения, культуры, спорта, науки, а также с общественными организациями. Социальное партнерство школы на сегодня представляет собой несколько кругов взаимоотношений, которые решаются в зависимости от разных задач. Это вопросы гражданско-патриотического воспитания, предпрофильного и профильного обучения, профориентационной работы, сотрудничество по организации летнего труда и отдыха, а также организация внеурочной деятельности и исследовательской работы. Школа активно сотрудничает с такими организациями, как Детская юношеская спортивная школа, Центр спортивных мероприятий, Детский оздоровительный образовательный спортивный центр, Приволжская межпоселенческая библиотечная система, станция юных натуралистов, Межпоселенческий центр культуры и досуга, Приволжский районный керамический музей, Детская музыкальная школа, а также районный центр изобразительного искусства и прикладного творчества. В соответствии с договором врачи-специалисты Приволжской ЦРБ по согласованному графику выходят в школу с лекциями и беседами.
Разработана система профилактической работы с детьми на базе школы по разработанным проблемам, заявленным со стороны ОМВД России по Приволжскому району, Центра ГИМС, а также отделения надзорной деятельности и профилактической работы. В течение учебного года в стенах школы сотрудниками данных организаций проводятся с детьми беседы и лекции. В рамках гражданско-патриотического воспитания школа сотрудничает с Приволжской районной ветеранской организацией, а также с территориальной избирательной комиссией, управлением культуры администрации муниципального района Приволжский, отделением Федеральной миграционной службы. Школа также выступает инициатором социальной работы с детьми из малообеспеченных и социально неблагополучных семей в взаимодействии с Центром занятости Приволжского района, Комиссией по делам несовершеннолетних и Центром социальной помощи семье и детям. Как субъект экономической жизни местного пространства школа осуществляет профориентационную работу в сотрудничестве с предприятиями села в ходе реализации предпрофильной подготовки и профильного обучения. В соответствии с договором Центра занятости населения ежегодно в летний период формируются трудовые объединения подростков. Это далеко не полный перечень дел, который осуществляется и намечен осуществлению школы совместно с организациями и структурами социума. Продолжение партнерских отношений происходит благодаря тесным налаженным связям с социальными партнерами и в связи с внедрением воспитательных деятельностей общероссийской, общественно-государственной, детско-юношеской организации «Российское движение школьников». В течение 2 лет наша школа является пилотной школой по этому направлению на федеральном уровне. По каждому из 4 направлений возникли новые проекты, которые реализуются и будут реализовываться в дальнейшем. В сентябре 2017 года на базе нашей школы открылся кадетский клуб технического творчества по робототехнике, а также продолжил свою работу военно-патриотический клуб «Рубеж». Внедрение этих направлений привело к установлению контактов с новыми социальными партнерами школы. Работа школы как ресурсного центра по направлению школа-социокультурный центр перешла в 3-й этап – аналитика обобщающая. Задача данного этапа – анализ, обобщение, распространение инновационного опыта, модели сетевой инфраструктуры на муниципальном и республиканском уровне. В том, что Обельская школа по сути своей есть особое социокультурное пространство, сомневаться не приходится. Именно в школе закладывается тот культурный базис, который человек потом пронесет через всю жизнь. Главное, чтобы образовательные и воспитательные процессы соответствовали требованиям времени, точнее, по возможности даже опережали его. И роль школы как социокультурного центра велика не только для внутришкольного пространства, но и для села. Тем более, если учесть, что школа единственная в нем. Спасибо за внимание. Спасибо, коллеги. И мы подключаем Коми-национальную гимназию, ресурсный центр, разработка модели образовательного пространства гимназии по обучению коми-языку и литературе. Коллеги, вас видит уже вся республика. Мы надеемся, что вы находитесь в подключении. Коллеги, мы вас не видим, к сожалению. И мы передаем слово детскому саду номер 8 комбинированного вида село Вильгард. У нас очень насыщенный график, поэтому мы передаем слово муниципальному управлению, управлению образования администрации муниципального образования городского округа Ухта. Коллеги, это наш ресурсный центр, инженерно-техническое образование, очень интересный проект, который стартовал в прошлом году.
Уважаемые коллеги, Ухта, пожалуйста, напишите нам в чате, если есть какие-то сложности. Наш логин Медиа-Крыло 5, пожалуйста, подключайтесь. Ухта, мы знаем, что вы слушаете, смотрите нас. Управление образования администрации города Ухта. Возможно, еще рано. Через 10 минут. Поняла, коллеги, мы немножко вышли из графика. Кому мы вернемся? Кто готов сейчас? Да, у нас видеозаписи. Да, коллеги, кто-то подключается. Можно? Кто подключается? Можно? Они все возьмут. Давайте, да, последнюю 25-ю видеозапись. Да, почему бы они должны становиться? Да, я нашел. Оффлайн. Кто? Коллеги, мы видим, что готовы подключиться. Нет, не готовы. Коллеги, к нам подключается Ухтинский технический лицей, город Ухта. Это наша площадка, это наш республиканский ресурсный центр. Коллеги, вы подключены? Вы нас слышите? Добрый день, мы вас слышим. Добрый день. Итак, мы начинаем видеопрезентацию ресурсного центра, программа STEM, современный подход к развитию инженерного образования. Коллеги, вас видит и слышит республика. Коллеги, мы вам предоставляем слово. Немножко запоздали, к сожалению. Понятно. Мы, во-первых, представляем наш проект управления образования, которая, к сожалению, не смогла сегодня к нам присоединиться. Но, тем не менее, те ресурсные площадки, которые сегодня представляют, вот это наш лицей и 10-я школа, это мы с вами сейчас. Мы все являемся частью нашего большого проекта технического образования. Напишите, что Сориентируйтесь, пожалуйста, как нас слышно. Звук пропадает, уважаемые коллеги. Пожалуйста, поближе к микрофону, да, и ровно, чтобы ровно шел звук. Спасибо. Давайте. Сориентируйте, пожалуйста, презентацию. Видно? Очень хорошо видно презентация. Мы видим презентацию. Мы хотим вас услышать. Будем надеяться, что слышно нас сейчас хорошо. Да, хорошо. Из нашего учебного заведения технический лицей с октября 2016 года планирует ресурсный центр под названием STEM подход к реализации инженерного образования. STEM-методика предусматривает под собой объединение предметов по изучению наук математика, физика, науки и естественные науки. Для реализации нашего проекта вы предназначены
а также вузов с образующими деятелями. Так, коллеги, пожалуйста, продолжайте. Да, боитесь, что нам плохо слышно. Спасибо, продолжаем. Значит, как вы видите, на слайде 4 основных мероприятия. Далее я чуть более подробно о них расскажу. Для развития STEM-методик нашей образовательной институции развиваются политические и научные деятельности. На этом слайде представлены направления. Начинаем с 5 класса. Идем курс прочной деятельности, основы у нас специальный вкладом и 5 класс, менее охваченный 6 класс, и примерно так, что охваченный 10 класс. В рамках направления нашей региональной занимаются как на муниципальных, так и на региональных территориях. Также у нас было представление наших на специальных соревнованиях и по участию. Также следующий класс, а в следующем учебном году для 8 и 9 классов планируют курс моделирования. Ребята не только учатся на компьютере, но у нас есть необходимое оборудование для воплощения модели. Это педагогические 10 установок управления. Также среди 5-7 классов образования у нас охват проекта деятельности. Причем, если мы учитываем возраст, мы понимаем, да, что проекты не всегда связаны с нашим профилем, поскольку ребята еще достаточно маленькие, надо сказать, там классников и семиклассников это те проекты, которые направлены на наш профиль. То есть те проекты, которые ребята делают по математике, либо в рамках цели повышения уровня сетевого взаимодействия мы смотрим, как видим. Во-первых, работает школа, школа работает для педагогов, не только нашей образовательной организации, но и в целом педагогов других школ. В течение 2 года были проведены консультации, также по 2 курса приняли, соответственно, у нас человек в рамках повышения компетенции работает школа, физико-математическая школа. Были проведены нашего ресурсного центра курса для физики и астрономии. Также мы предоставляем приоритету распространению республиканской компетенции, организует конкурс профессионального мастерства. Также представлена на базе образовательной организации оборудования гимназического и образовательного муниципалитета на российской почве. Как я уже ранее отметила, все развитие доброй запускалось в России. И на данном стадии основные направления две части взаимодействия. Физико-математическая школа, которая ранее была озвучена в рамках компетенции учителей, но остальные, что в рамках у нас принимают участие школьники нашего вот планом учебного года у вас целый есть 6 мы являемся таких больших конференций, больших более 200 конференций, являясь соучредителем компании «Поработать» как ранее школа и конференции. В общем-то, там нашего по коллеге, например, переключим на них. Спасибо, да. Спасибо. Муниципальное общеобразовательное учреждение, средняя общеобразовательная школа номер 10. Коллеги, мы вас видим.
Прошу представить презентацию. Пожалуйста, поближе к микрофону. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Очень хорошо слышно. Спасибо. Очень хорошо, да, спасибо. Представляем небольшой опыт работы, инновационный опыт работы нашей общеобразовательной школы номер 10. Во-первых, в этом году уже несколько лет подряд представлен опыт работы, инновационный опыт работы на Всероссийской выставке Российской Федерации. Если в 2015-2016 году мы представляли опыт на методической площадке «Цифровая школа» по центру взаимодействия научного направления, в 2016-2017 представлен опыт работы Российской движения школьников муниципальной пилотной площадке. В этом году представлен проект программы опорно-методической площадки по реализации новой модели сетевого взаимодействия в нашем образовании. Все 3 года школа является лауреатом-победителем Всероссийского. Инновационная деятельность строится у нас начиная с 2009 года. В рамках сетевого взаимодействия с различными общеобразовательными учреждениями города Ухты. С 2015 года школа является пилотным, участником пилотного проекта внедрения СЭО. И с 13 ноября 2013 года, а с января 2014 официально республиканской опорно-методической площадки. Это накоплен опыт работы по технологии обучения, один ученик, компьютер, по работе оборудованием, которое представлено на слайде, создан электронных данных, цифровых образовательных ресурсов, логических практик, выступления на межрегиональной конференции «Инфотех». И также опыт работы по организации курсов точной фототехники. И на данном слайде уже представлена команда, которая обучала в марте 2018 года. И победитель республиканского отборочного этапа заключается в мае месяц 2018 года. Начиная с ноября 2017 года, свой этап по управлению нашей школы, реализация новой модели взаимодействия образования. Это совсем другое направление, нежели инновационная дизайн, в которой мы работаем. Ну и здесь мы большие шаги уже сделали. В чем основное применение перспективы данной инновации? Ну, во-первых, появление на здесь способствование основных клинического творчества, издательства, становления учащихся. Ну и как тот большой срок, который естественно, разработана нормативно-правовая база. Новый на следующий год планируется и утверждается на данный момент учебный план информационно-технологического фонда, немножко отличный в предыдущих годах. У нас социально-гуманитарный профиль в нашей школе, планируется такой профиль. Увеличить, понятное количество учебных математику, активный курс развития инженерного образования и рабочую программу учебных в этом на следующем планируется открытие у нас инженерного класса, и поэтому разработано положение об этом инженерном классе. Теперь порядка 2018 года с представителем УГТУ проведено родительское собрание с родителями и учащимися, потенциально учащимися. Кроме того, учащиеся нашей школы принимали участие 2 апреля в детском технопарке в конкурсе научно-технологических проектов. Учащийся 8 класса представлял проект «Осмотическая станция энергии». Учащийся 10 класса модуль направление и информатизации. Кроме того, в рамках
мероприятий образования и развития экономики региона на 2018 год. Ну, здесь стала работа по сопровождению мероприятий проекта школы по направлению организация работы проекта. Ну и в перспективе у нас 1 сентября 2018 года открывается инженерный класс, он еще по-другому будет называться класс. На слайде представлены были, как я думаю, будут как выбранные будущего инженерного. Ну вот на данный этап у нас коллеги. Спасибо, коллеги. Это очень хороший результат уже для первого этапа деятельности опорной методической площадки. Коллеги, я желаю вам успехов. Я очень надеюсь, что вы будете присутствовать своей командой в нашем международном семинаре. Я думаю, что вот те вопросы, которые могут возникать у вас с точки зрения управления вашим проектом, мы с вами будем обсуждать в рамках международного семинара. Мы желаем вам успехов. Действительно, очень хороший результат первого этапа. Спасибо, коллеги. Спасибо. Уважаемые коллеги, а есть ли у вас Анна Станиславовна? Да, это они были, да? Отключили. Значит, нет, да, Анна Станиславовна. Так, хорошо, тогда продолжаем. Коллеги, мы подключаем среднюю общеобразовательную школу номер 40 на нашего партнера Республиканский ресурсный центр, инновационный проект, образовательная сеть, детский технопарк. Коллеги, наши партнеры, мы очень рады будем вас увидеть сегодня. Радик Хамитович, приветствуем вас. Добрый день. Очень рады вас видеть. И подключаем вас. Вас видит вся республика. Скажите, пожалуйста, у меня отобразилась презентация на экране? Как Еще нет, не отразилась. Мы видим только вас. Да. Так, она появилась. Появилась, да, презентация? Нет, исчезла. Вот появилась. Она появилась. Так, все, презентация. Да, презентация нам видна. Отлично. Еще раз здравствуйте, Галина Владимировна, Светлана Васильевна, уважаемые коллеги. Я рад, что наше общение становится уже доброй традицией. И с вашего позволения, позвольте мне представить нашу среднюю общеобразовательную школу номер 40 с углубленным изучением отдельных предметов города Воркуты. Школа существует более 40 лет и позиционирует как ведущая информационно-образовательная организация. На сегодняшний день школа поддерживает высокий статус в обучении и развитии детей. На пути формирования подготовки будущих собственных кадров в фактической зоне стоит Республиканский ресурсный центр или региональная инновационная площадка по информатизации и формированию и развитию инженерно-технических, исследовательских и изобретательских компетенций обучающихся во главе с директором Мариной Борисовной. Формирование современной информационно-образовательной среды в нашей школе началось в 2008 году. Именно тогда были открыты первые пилотные классы в начальной школе, где ребята начали обучаться по новым федеральным стандартам. В 2012 году наша школа стала республиканской пилотной площадкой по введению федерального государственного образовательного стандарта основного общего образования. И уже тогда тема нашего проекта была определена так: новому поколению новые образовательные стандарты. Обновление содержания образования, путь к повышению качества обучения. Это потребовало от школы перехода к инфраструктуре опережающего развития. В этом учебном году было продолжено оснащение осуществление инновационной деятельности с 1 сентября 2017 года в соответствии с приказом Министерства образования и молодежной политики Республики Коми в нашей школе был присвоен
республиканской пилотной площадке по ведению федерального государственного образовательного стандарта уже среднего общего образования. С 2012 года нашему учреждению присвоен статус Республиканский ресурсный центр в области информатизации школ будущего. Миссия школы – субъективность. Это главное, что должно развивать образование в человеке, чтобы он эффективно мог социализироваться, строить карьеру, анализировать события за счет высокой интеллектуальной деятельности, IT-компетенции. Целью нашей образовательной организации является обеспечение роста профессиональной компетенции педагогических работников нашего города и республики Коми. Опираясь на принципы сотрудничества и взаимодействия с Коми Республиканским институтом развития образования, с Воркутинским домом учителя, наша школа по сей день реализует различные проекты в нашей республике, ну и в стране в целом. Сегодня мы видим нашу республиканскую инновационную площадку как площадку-центр разработки и распространения положительного опыта, решения задач повышения качества образования, развития, воспитания обучающихся в рамках стратегических направлений развития системы образования. Особое место мы отводим в профориентационной деятельности, где мы знакомим учащихся с специальностями выбранных профессий, востребованных на рынке труда не только. На сегодняшний момент школа нацелена на расширение универсального профильного образования в области естественно-научных и технических методов, формирование технологической культуры школы. Результатом проекта должна стать универсальная модель сетевого образования, которая бы соответствовала современным запросам потребителей образовательных систем, обеспечивала бы освоение школьниками общих принципов и способов преобразования деятельности человека, понимая ими сущности современных материальных, информационных технологий и перспектив их развития. Формирование универсальных учебных действий как важнейшего инструмента социализации, развитие проектного мышления и компетенций проектной деятельности. В школе успешно зарекомендовала в естественно-научных и технических направлениях. Это призовые места наших ребят и педагогов на муниципальных и республиканских форумах. Одной из современных форм учебно-исследовательской деятельности в условиях стремительного прогресса высоких технологий является технопарк. Данная форма организации зарекомендовала себя как институт вовлечения детей в активную практическую деятельность в основе освоения новых научно-технических направлений. Еще одной из наиболее важных областей знаний является основой науки. Поэтому сегодня одним из перспективных направлений для дальнейшего развития инновационной деятельности является новая интегрированная область знаний в системе общего образования. Как результат, мы совместно готовим выпускника с высокой степенью самоопределения и мотивации для поступления в среднепрофессиональные и высшие учебные заведения различных направлений, так как для этого реально обеспечена возможность освоения образовательных программ в соответствии с стандартами. Спасибо за внимание. Спасибо, Ради Хамитович, за системное профессиональное выступление. Мы очень надеемся, что мы сможем вас увидеть на нашем международном семинаре. Мы ждем вас и надеемся, что действительно вы ежедневно подтверждаете свой статус «Эффективная школа Республики Коми». Успеха вам! Спасибо. Спасибо. Уважаемые коллеги, мы работаем далее. И мы подключаем гимназию номер 1 города Сыктывкара. Это наш ресурсный центр, который представляет проект формирования системы оценочных процедур в условиях реализации федерального государственного образовательного стандарта. Мы немножечко вышли из нашего регламента, изменили регламент временной. Поэтому, уважаемые коллеги, кто готов к нам подключиться? Посмотрите, пожалуйста, кто готов.
Политехнические. Уважаемые коллеги, если кто-то готов, из тех, кто по нашему графику с вами появился, да, сумел выйти на связь, пожалуйста, отзовитесь, напишите в чате. Коллеги, Сыктывкарский политехнический техникум. Коллеги, пожалуйста, нам напишите, вы готовы? Мы чуть-чуть пораньше. Хорошо, готовы. Итак, Сыктывкарский политехнический техникум, наш давний партнер, республиканская площадка, региональный центр, ресурсный центр, который представляет нам проект «Технический центр». Коллеги, мы подключаем вас. Так, спасибо, коллеги. Мы работаем дальше. Коллеги, да, какие-то, видимо, у нас идут технические неполадки, потому что вот нам отписываются коллеги, что сложности с подключением. Давайте подключаемся те, кто готов. Уважаемые коллеги, Косланская школа, детский сад 83, детский сад Лозым, школа Приозерный, Дворец творчества Воркута. Кто готов, пожалуйста, подключаемся. Так, коллеги, кто-нибудь нас еще смотрит, кто-то может подключиться, со всеми
в общем-то, было согласовано и время, и технические возможности проверяли. Ну что ж, пока у нас еще идут подключения, да, может быть, тогда детский сад 38, последняя видеозапись. Давайте посмотрим. Коллеги, к нам подключается детский сад номер 38 общеразвивающего вида, город Сыктывкар. Это наша опорно-методическая площадка, духовно-нравственное развитие детей. Коллеги, мы вас подключаем. Мы сейчас про город детства вам расскажем, не таясь. Здесь игра, веселье, сказка, озорной ребячий смех. На экскурсию сегодня приглашаем мы вас всех. В нашем городе чудесном детвора шумит с утра. Его улицы знакомы, его скверы и дома. Так у нас заведено. Все мы вместе, заодно. Все мы дружная семья. Хоть отдельно каждый я. Город детства открыт для фантазии ребячих. В нем есть место для всех. И машин, и зайчат. Все ребята играют на улице этой. Ведь игра – это мир волшебства и любви. Есть в нашем городе проспект Строителей. Он самый большой. Наши ребята, строители известные, любят строить и мастерить. Города, дороги, башни, много замыслов сейчас. Воплотить бы все у взрослых, что получится у нас. На улице Театральной царит волшебный мир игры и приключений. Любой малыш здесь хочет побывать. Вдруг превратиться в зайчика, лисичку или даже бычка. Раскрашена ширма, веселые краски. Сюда ребятишки охотно идут. Забавные клоуны Уля и Филя в мир добрых чудес за собой позовут. Творить – это слушать сердце и двигаться по нити, протянутой через каждую минуту нашей жизни. Мы с вами попадаем на улицу творчества. Воспитатели и дети этих групп очень любят мастерить. Могут руки людей сделать чудо любое. По белому полю можно выткать цветы, и по синему небу вышить солнце золотое, чтобы стало чуть больше на земле красоты. Я возьму в руки нить и простую тряпицу, и немного фантазии и волшебства. Сотворю я такое, что вам и не снится, только чтобы на свете жила красота. С улицы творчества мы с вами попадаем на игровую площадь. Как любят в детстве все играть. В жизнь, что вокруг изображать. В семью, в больницу, в пароход. Откроют магазин игрушек и позовут своих подружек. Подружки рады все купить. И лавок весь опустошить. В нашем городе детства есть маленький островок под названием Малышок. У наших малышей есть добрые игрушки. Куклы, неваляшки, пирамидки, погремушки. Все они наши друзья и подружки. Раз, два, три, раз, два, три. На игрушки посмотри. Мы с игрушками играем, мы игрушки называем. С 2015 года детский сад является республиканской опорно-методической площадкой по теме «Духовно-нравственное развитие ребенка через реализацию программы социокультурной истоки». Педагогами сада разработан проект «Дорогу добра».
Его цель – формирование единых подходов дома и семьи в духовно-нравственном и социокультурном воспитании детей, где педагоги и родители совместно решают проблемные аспекты в рамках развития ребенка. Формой проекта является семейное проектирование, которое включает портфолио семьи, проекты групп, создание семейных клубов, выставки. С детьми старшего дошкольного возраста организуются творческие мастерские с заслуженным мастером России по прикладному искусству Леонидом Митрофановичем Агеевым. Дети знакомятся с инструментами, со свойствами дерева, а главное, своими руками создают игрушки. В детском саду организовано дополнительное образование для детей. Кто-то рисует гуашью, а кто-то карандашом. На площади художников мы предлагаем детям рисунок создать песком. Песком рисовать увлекательно и даже совсем не сложно. Удивительный материал природы дарит детям веселье и радость, переполняет их эмоциями и чувствами. А в спортивном переулке нет места скуке. Спорт – любимая игра. В нее играем мы всегда. В физкультурном зале сада созданы все условия для физического развития дошколят. Здесь проходят кружки «Здоровые ножки» и «Калейдоскоп». ДОУ ведет активное сотрудничество с муниципальным учреждением дополнительного образования средней школы номер 12 «Виктория». Дети старшего дошкольного возраста на бесплатной основе посещают дополнительные занятия. Проходят также дополнительные занятия с логопедом и педагогом-психологом. Спасибо, коллеги. И мы ждем подключений. Так, мы ждем. Гимназия номер 1, город Сыктывкар. Пожалуйста, удалось ли вам подключиться, выйти на связь? Так, гимназия номер 1 не удалось подключиться. Уважаемые коллеги, кто готов еще у нас выступить? Школы, детские сады, да, может быть, кто у нас сейчас смог? Нам очень важно услышать Косланскую среднюю общеобразовательную школу. Это наша опорно-методическая площадка, которая в 2017 году представила проект. Он был утвержден на Республиканском экспертном совете. Это первый этап реализации проекта, поэтому очень ждем Косланскую среднюю общеобразовательную школу. Коллеги, постарайтесь подключиться к нам. Так, ну что ж, какие-то... У нас еще время есть, коллеги, но сейчас 11:30, уже даже 35. Еще подождем несколько, может быть, 1-2 минуты, коллеги. Уважаемые коллеги, если, значит, какие-то вот глобальные технические условия не позволяют нам сейчас выйти с вами на связь, хотелось бы напомнить идею вот этого видеомоста, этих видеопредставлений, видеотрансляций.
Дело в том, что глобальная идея, да, заключается в том, что республика должна вот в одном таком сборном видео, что ли, увидеть все инновации, которые у нас реализуются, да, вашими силами, и познакомиться друг с другом. Конечно, это очень важно, потому что вся республика должна знать, в чем мы сильны, какие направления мы развиваем, чем мы можем гордиться. Поэтому давайте, если у нас не получается все-таки подключиться, тем не менее идея не перестает быть актуальной, да, и мы просим всех, кто сегодня не смог поприсутствовать по разным причинам, также направить нам короткие видеоролики. До 3 минут мы их будем размещать в разделе проекты, и в этом разделе у нас есть вкладка «Региональные инновационные площадки». Все ваши видеоролики должны быть размещены там, чтобы все-таки республика знала своих героев. Вы создаете инновации, да? На вас равняются остальные образовательные организации. Поэтому, пожалуйста... Да, мы тогда еще раз перечислим, кто сегодня с нами вместе должен был работать, но по каким-то причинам не смог подключиться. Итак, это Косланская средняя общеобразовательная школа с проектом «Интерактивный проект этнокультурной направленности муниципального уровня». Проект носит наименование «Этнокультурная карта Удрского района». Также это детский сад номер 83 общеразвивающего вида «Золотой ключик». Это наша опорно-методическая площадка, образовательный проект использования современных педагогических технологий в обучении детей дошкольного возраста коми-языку в условиях городской русскоязычной среды. Детский сад села Лозов. Это опорно-методическая площадка, которая реализует проект формирование этнокультурной личности средствами коми-изобразительного искусства в условиях сельского детского сада. Опорно-методическая площадка, которая реализует проект разработка и апробация учебного курса «Родная земля». Это средняя общеобразовательная школа, поселок Приозерный. Конечно, это Дворец творчества и молодежи города Воркуты. Это уже ресурсный республиканский центр с проектом «Центр военно-патриотического воспитания». Вильгарская средняя общеобразовательная школа номер 1. Опорно-методическая площадка. Типовые задачи как средство формирования и оценки универсальных учебных действий учащихся начальных классов. Средняя общеобразовательная школа номер 2 города Усинска. Опорно-методическая площадка создания условий для перехода на реализацию в ГОС среднего общего образования. Коми-республиканский лицей при Сыктывкарском государственном университете. Это ресурсный центр Республики Коми. Тьюторская стажировочная площадка по подготовке педагога-тьютера. Коми-национальная гимназия при главе администрации муниципального округа, городского округа Сыктывкар. Это ресурсный центр, разработка модели образовательного пространства гимназии по обучению коми-языку и литературе. И детский сад номер 8 комбинированного вида, село Вильгард. Это республиканский ресурсный центр, социокультурная модель взаимодействия дошкольной образовательной организации и семьи по обучению детей коми-языку. Уважаемые коллеги, нам очень важно ваше участие в нашем проекте, который направлен на демонстрацию лучших инновационных практик на уровне нашей республики. Мы понимаем, что вы работаете командами, и нам очень важно, чтобы вы уже на уровне республики начинали процесс диссеминации своего опыта. Наш проект, конечно, ориентирован на то, чтобы образовательные организации всей республики и знали вас,
и могли действительно вступать именно с вами в сетевое взаимодействие. Мы понимаем, что ваш статус ресурсных центров, опорно-методических площадок дает возможность именно вам не только нарабатывать инновационные практики, но в дальнейшем включаться в сетевое взаимодействие для того, чтобы действительно данные практики могли быть распространены. Уважаемые коллеги, мы ждем вас в начале июня. Мы, конечно, осознаем, что только все вместе мы можем формировать инновационное пространство в нашей республике. Коллеги, мы желаем удачи каждому из вас, успехов. И, наверное, мы все-таки будем отключаться. Мы очень ждем подключений, но, к сожалению, да, нам не удалось всех услышать. Технические сбои, но мы надеемся, что все материалы будут нам направлены для того, чтобы все-таки вся республика увидела ваш опыт. Спасибо тем, кто смог присутствовать. Спасибо, это очень важно. Уважаемые коллеги, это наш первый опыт такого подключения. Мы надеемся, что станет такой доброй традицией. Спасибо, что вы нашли время, нашли ресурс для того, чтобы принять участие в видеопрезентациях. Коллеги, удачи и до новых встреч. Мы завершаем нашу видеопрезентацию. Спасибо, до встречи.